Дорогие друзья, продолжается наш деловой форум «Дальний Восток. Зима открытий». Как известно, Камчатка – полуостров гостеприимный. И сегодня у нас гости. Я вам с удовольствием представляю генерального консула Индии во Владивостоке господина Шашиб Фушан. Здравствуйте. Здравствуйте. И его ассистента Руслана Черемисина. Добрый день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, понравилась вам Камчатка? Во-первых, добро пожаловать к нам на полуостров. Во-вторых, впечатления первые. Спасибо большое. This was my first visit to Kamchatka, and certainly it is a wonderful place, and a place rightly called as the adventurous place. Скажите, а вот с какой целью приехали? Что самое главное для себя в эту поездку ставить? I was invited by the governor, His Excellency, to visit and take part in this Zima Atkrita Dalni Vostok forum. And along with this, I had few meetings with the director of the Volcanology Institute, and also with the MID, representative of MID here, and also with the mayor of the Petropavlovsk-Kamchatsky city. And also I met with His Excellency Governor. We discussed the various areas of cooperation between India and Kamchatka. So in a nutshell, it was quite effective and quite wonderful meeting. Да, позвольте сказать, что это мой первый визит на Камчатку. Мне здесь очень нравится. Не зря этот край называют краем приключений. И этот визит в данном случае он был очень эффективным. Я провел встречу с директором Института вулканологии и сейсмологии ДВО-РАН, а также с представителем Министерства иностранных дел, представителем в Петропавловске-Камчатском, также с главой Петропавловско-Камчатского городского округа и с губернатором Камчатского края. Таким образом, встреча была достаточно эффективной. Ну, этот форум, он посвящен прежде всего туристической отрасли. Вот как вы считаете, какие могут быть точки соприкосновения именно в туризме у Камчатки и у Индии? Может быть, уже что-то для себя наметили, какие-то пункты в дальнейшем развитии этого направления? Конечно, tourism is one of the most important point for the development of Kamchatka. Fortunately, I got the opportunity to visit some of the sites. Yesterday, I went on a jeep tour to see some of the volcanoes and some of the geysers and hot spring. It was certainly very wonderful, and I would recommend all the citizens of India and tourists to come here and see this place. But unfortunately, due to the absence of direct flights from India to Russian Far East, we don't have as many tourists coming to Kamchatka. But I hope that in the near future, when the connectivity improves, we'll have many more tourists from India to Kamchatka. Для себя хотел бы отметить, что буквально вчера я поучаствовал в автомобильном туре за пределами Петропавловска-Камчатского. Мы посетили вулканы, мини-гейзеры. И для себя я отметил, что это замечательное место для туризма. Я бы хотел, чтобы больше моих сограждан из Индии посещали Камчатку. Но ввиду отсутствия прямого рейса между городами Индии и Дальнего Востока становится проблематичным посещать ваш замечательный край. А вы были на Берингии, были на открытии, посмотрели нашу знаменитую легендарную гонку на собачьих упряжках? Sadly, I passed through the grand opening of Berenghi. I so much wanted to be part of it. We just passed through and saw, and as we could know from our understanding, that it was certainly quite wonderful. And I hope next time I would be able to participate in Berenghi. К сожалению, ввиду отсутствия достаточного количества времени, нам удалось только проехать мимо самого мероприятия. Я узнал о том, что мероприятие проводится ежегодно. Это достаточно красочное, богатое на события мероприятие. И мы надеемся, что в следующем году обязательно посетим Берингию и насладимся ее красотой и вот этим вот духом приключений. Ну, мы вообще хотели бы, чтобы это событие приобрело международный масштаб. Вот как вы считаете, ваши соотечественники в Индии заинтересовались бы, скажем, вот такой программой событийного туризма, приехали бы посмотреть на Камчатку? Конечно. Certainly, Kamchatka is a wonderful place, and it is certainly the blessing of God. And Indians would certainly would like to come and visit Kamchatka, and such events like this forum and Berenghi gives the opportunity to advertise the beauty of this place, not only during the summer and also as the theme of the business forum is during the winters also. So certainly people would love to visit Kamchatka, a place of adventure, as they say.
Нет сомнения, что ваш край — это благословение небес, как мы, индийцы, говорим. И в данном случае вот, Берингия и также мероприятия форума, они очень сильно работают на популяризацию туризма в Камчатке. И команда, которая подготавливает эти мероприятия, показывает, что Камчатка привлекательна не только в теплые периоды, как летом, в начале осени, но также и зимой. И мы уверены, что много индийцев захотят посетить Камчатку в ближайшее время. Ну вот в 2018 году к нам сюда на Камчатку приезжал генеральный консул Индии во Владивостоке господин Кумар Субхам. Он говорил о том, что надо упрочить наши связи экономические, культурные и прочие. Вот как вы считаете, что за 3 года удалось сделать в этом направлении, и будем ли мы дальше углублять, развивать эти связи? Конечно, we have only one way. It is to move forward. We cannot look backwards. And since the visit of Mr. Shubham Kumar in 2018, we have so many important events that took place. Our 5 chief ministers of various states visited Vladivostok, and they discussed with the governors of the Far Eastern Federal Districts. And we had an MOU signed between Kamchatsky Krai and Goa. And after that, we have our Prime Minister Narendra Modi visiting Vladivostok to take part in Eastern Economic Forum. There he announced 1 billion lines of credit for the development of Russian Far East. And after that, we have the Minister of Steel and Petroleum visiting Far East. And currently, we are also discussing about the operationalization of Eastern Maritime Sea Corridor from Vladivostok to Chennai. So certainly when it comes to cooperation between India and Russian Far East and Kamchatka, the only way is to look forward. От себя хочу сказать, что единственный путь к развитию – это только путь вперед. Мы не можем оглядываться назад и разворачиваться. За последние несколько лет было проведено очень много знаковых, очень важных мероприятий, таких как визит главных министров Индии. 5 главных министров Индии посетили Владивосток. С официальным визитом были подписаны меморандум о понимании между Камчатским краем и штатом индийским Гоа. Также знаковым событием является посещение премьер-министром Индии Нарендра Моди Восточного экономического форума и подписание указа о предоставлении кредитной линии в $1 миллион для развития Дальнего Востока. Также визит министра стали и нефтегазовой промышленности Индии на Дальний Восток имел место быть и был очень эффективным событием. Поэтому, еще раз повторюсь, для нас единственный выход – это только смотреть вперед и двигаться вперед. А вот все-таки подробнее какие-то программы развития дружественных отношений уже планируете, продумываете? Есть какие-то наметки? So do you have any concrete programs for development further? Maybe you have any plans or sketches of those programs? Certainly, as I mentioned, we have looking forward for the operationalization of Eastern Maritime Corridor between Vladivostok and Chennai port, and we are discussing the feasibility of this route. Also, during the visit of our foreign secretary to Moscow, he stressed that many Indian steel companies are cooperating with Russian coal-producing companies, specifically the coking coal, to be used in manufacturing of steel. Certainly, we have many areas to cooperate in future. At the same time, when I'm speaking, we have 2,000 Indian workers who are working in Amur gas processing plant for the development of this very important strategic project for Russia. And we have 2 diamond processing centers in Vladivostok. So certainly we have few areas which we have concrete steps, and other areas where we are looking for very effective cooperation. От себя хотел бы отметить, что, говоря о конкретных задачах и конкретных проектах, на данный момент между Россией и Индией, конкретно между компанией FESCO и портом Ченнай, разрабатывается проект прямого морского сообщения между двумя этими портами, между Владивостоком и Ченнай.
Также многие индийские компании, которые занимаются обработкой металла, стали, сталеварения, ищут партнерство среди угледобывающих компаний в России. Также от себя хочу сказать, что около 2000 индийских сотрудников, работников работают на проекте по постройке Амурской газоперерабатывающей фабрики, газоперерабатывающего завода. Во Владивостоке активно работают 2 фабрики по огранке алмазов. И вот хотелось бы отметить эти проекты как конкретные, уже активные, работающие на Дальнем Востоке. А вот чем Камчатка могла бы быть интересна индийскому бизнес-сообществу? Может быть, думали над тем, чтобы есть такие деловые миссии, которые приезжают во Владивосток, может быть, к нам направить? Конечно, мы будем обсудить. I will discuss about it. Certainly, there are lots of opportunities in Kamchatka. Tourism, there are mineral resources here, and there are very big constructions happening in future. So I hope that we'll have more cooperation with Kamchatsky Krai in future. Конечно же, нам очень интересно поучаствовать в конкретных проектах, которые предлагает Камчатский край, такие как добыча полезных ископаемых, строительные проекты и туризм в том числе. Я надеюсь, что в будущем взаимодействие между нашими странами в этих направлениях будет развиваться. Ну вот, кстати, ключевой проект, который был обозначен, по-моему, соглашение было подписано на Восточном экономическом форуме, да? Это индийское предприятие Tata Power собиралось добывать каменный уголь у нас на Крутогорском месторождении. Вот как там обстоят дела, как развиваются события, чем можно порадовать наших земляков? Unfortunately, due to the personal business reasons of the company, it couldn't carry forward its promise for the development of Krutogorovsky coal deposits. So it is backing down. But we are really thankful for the government of Kamchatka and the Russian federal government for supporting the company for this long years in development of this project. And we are hopeful that in future we'll have many more companies coming and doing the projects concretely. Хотел бы сказать, что, к сожалению, по внутренним бизнес каким-то коммерческим причинам компания Tata Power вышла из этого проекта. И хотел бы сказать, что мы благодарны правительству Камчатского края и всех в это вовлеченных за огромную поддержку, оказанную за все эти годы подготовительных работ по этому проекту. В будущем мы надеемся, что индийские компании будут заходить на территорию Камчатского края со своими инвестпроектами и мы будем получать взаимную прибыль от этих проектов. Ну, помимо экономических, есть еще культурные связи. Я могу сказать, что всегда, когда проводились какие-то вот недели индийской культуры в Камчатском крае, это всегда было событие, когда были выставки, показывали кино. Вот в этом направлении мы будем развиваться дальше и набирать темп. Конечно. I spoke about this with the mayor of Petropavlovsk-Kamchatsky and also with the governor. They are quite interested in the project, and we are hopeful that very soon we'll have Indo-Indian Kino Festival. And also on 21st June every year, we celebrate International Day of Yoga. We would like to see more participation coming from Kamchatka. As I got to know, there are many yoga enthusiasts in the city and the region. На ваш вопрос отвечая, хотел сказать, что буквально сегодня я виделся с мэром города Петропавловск-Камчатский и с губернатором, обсуждая культурные аспекты нашего взаимодействия. Они очень заинтересованы в проведении индийского кинофестиваля. Также важным событием для нас является проведение ежегодного дня йоги 21 июня. Буквально по приезду мы встретились с йога-энтузиастами Петропавловска-Камчатского, которые также хотели бы активно участвовать в этих мероприятиях. Спасибо большое, что пришли к нам сегодня в студию. Мы вам желаем яркой и жаркой берингийской зимы, желаем приезжать к нам почаще и желаем, чтобы между Камчаткой, между Индией всегда была дружба. Спасибо. Спасибо большое за приглашение. Спасибо вам. Спасибо.